Причины лечения сухого кашля. От кашля страдают люди всех возрастов, у детей он встречается очень часто. Кашель – симптом, игнорировать который сложно, а в большинстве случаев попросту опасно. Сухой кашель у ребенка может свидетельствовать не только о поражении дыхательной системы. Его причиной становится ряд внелегочных патологий, в таком случае существенно отличается и диагностика, и терапевтический подход. АРИ как причина кашля. Инфекционные агенты провоцируют АРИ – острую респираторную инфекцию. Сухой кашель при такой патологии встречается в начале заболевания. В зависимости от уровня поражения, верхние или нижние дыхательные пути, он может перейти в умеренно влажный со скудным количеством отделяемого секрета, преобразоваться во влажной, с обильной слизисто-гнойной мокротой. Также кашель способен оставаться сухим на протяжении всей болезни. Большинство АРИ вызваны вирусами и характеризуются стадийной картиной развития, эпидемическими вспышками в детских коллективах, сезонностью. Сухой, хриплый кашель при коре опережает появление сыпи. Среди бактериальных инфекций, типичных для детского возраста, важно вовремя распознать коклюш. В клинической картине доминирующим симптомом становится сильный сухой кашель, у ребенка возникает рвота, остановка дыхания, апноэ. Кашель в данном случае нельзя назвать исключительно сухим, так как в конце приступа может наблюдаться выделение мокроты. Иногда пациент, пытаясь справиться с кашлем, заглатывает ее, или же мокрота оказывается в полости носа и расценивается как проявление ринита. Сухой кашель у ребенка возникает при респираторном хламидиозе и респираторном микоплазмозе. Хламидийная инфекция может имитировать АРИ, бронхиальную астму. Поражаются нижние дыхательные пути, развиваются бронхиты и пневмонии. Причиной сухого кашля у ребенка становится также синдром ложного крупа при вирусных инфекциях. Просвет дыхательных путей сужается в результате отека и воспаления голосовых связок и подсвязочного пространства. Пациенту приходится прилагать массу усилий, чтобы протолкнуть воздух. Кашель при ложном крупе грубый, лающий, голос сиплый. В дыхании участвуют вспомогательные мышцы грудной клетки, оно становится шумным, слышным на расстоянии. Прежде чем говорить о неинфекционных причинах сухого кашля у детей, стоит упомянуть бронхиальную астму. Это хроническое заболевание, включающее аллергические и воспалительные компоненты патогенеза. Однако в формулировке определения делается акцент на роли инфекции в развитии заболевания, что подразумевает возможную сенсибилизацию к инфекционным антигенам, возникновение и утяжеление процесса на фоне хронических инфекционных патологий респираторной системы. Кашель при неинфекционной патологии. Сухой кашель у ребенка долго не проходит при опухоли органов средостения, увеличенных лимфатических узлах средостения, фиброзе легких, аневризме аорты, сердечной недостаточности, гастроэзофагальной рефлюксной болезни, сахарном диабете, инородном теле, в дыхательных путях, психогенном кашле. Разделяется на локализованную и генерализированную. Кашель провоцируется давлением на респираторные органы, например, при лимфогранулематозе, болезни Ходжкина. Сопровождение лимфаденопатии инфекционных процессов не позволяет выделить ее как сугубо неинфекционную причину кашля. Но значительное увеличение лимфоузлов характерно именно для новообразований. Длительный сухой кашель проявляется при хроническом поражении легких, сердца, сосудов. Мерцательные эпителий, выстилающие респираторные органы, при этих заболеваниях не затронут, поэтому нет отделения секрета. Гастроэзофагальная рефлюксная болезнь характеризуется забросом желудочного содержимого в пищевод. Это происходит чаще всего по причине снижения тонуса кардиального сфинктера. Сухой кашель у ребенка 2 года, равно как и у детей во всех возрастных группах, провоцирован раздражением рецепторов блуждающего нерва в пищеводе и стимуляцией кашлевых зон в гортани, трахее и бронхах при аспирации, вдыхании содержимого желудка. Сахарный диабет развивается при недостаточности эндокринной функции поджелудочной железы. Одним из симптомов является сухость слизистых оболочек, вследствие которой возникает упорный кашель. Попадание в респираторные органы инородного тела – проблема, не теряющая актуальности. Ребенку, оказавшемуся без присмотра наедине с игрушками из мелких компонентов, грозит опасность проглотить или вдохнуть часть конструктора, шарик от бусины. Дети могут поперхнуться во время еды, смеха, плача, а твердый продукт или его фрагмент оказывается в дыхательных путях. Частый сухой кашель у ребенка – вероятный признак аспирации.
Чем опасно инородное тело? Прежде всего, размером крупные частицы пищи и предметы могут полностью или частично перекрыть просвет трахеи или бронха. Это приводит к удушью, ателектазу, спадению легкого. Во-вторых, инородный предмет меньшего диаметра при перемещении по респираторному тракту повреждает слизистую, становясь причиной отека, кровотечения и болевых ощущений. Длительное его нахождение в органах дыхания открывает путь вторичной инфекции. Поэтому нужно четко представлять, какие симптомы сопровождают аспирацию инородного тела: внезапный приступообразный кашель, надсадный, повторяющийся с небольшими перерывами, шумное стридорозное дыхание с удлинением вдоха, цианоз, синюшность кожи лица, набухание шейных вен, облегчение дыхания при смещении инородного тела из трахеи в нижележащие отделы респираторного тракта. Сухой кашель ребенка возникает в результате эмоциональных переживаний, схожий с условным рефлексом, запускается стрессом и прекращается после того, как пациент успокоится. Нередко случаи психогенного кашля наблюдаются в семьях, где родители уделяют чрезмерное внимание респираторным симптомам. Начинается обычно в возрасте от 3 до 7 лет, а также у подростков. Во сне, в момент разговора исчезает, сохраняется только в период бодрствования. Диагностика применяет такие лабораторно-инструментальные методы, как общий биохимический анализ крови, рентгенография органов грудной клетки, электрокардиография, фиброгастродуоденоскопия, бронхоскопия, спирография. Широкий спектр исследований объясняется большим количеством патологий. Для конкретного случая подбирают тесты, основываясь на жалобах, собранном анамнезе, результатах осмотра. От полученных данных зависит, чем лечить сухой кашель ребенка. Лечение. Физиологическая роль кашлевых толчков сводится к очищению дыхательных путей. Кашель является рефлексом, регуляторным механизмом. Непродуктивный кашель следует рассматривать, руководствуясь его полезностью. Если ребенок болен и в скором времени кашель станет продуктивным, выполнит надлежащим образом дренажную функцию, нет смысла устранять его, равно как и злоупотреблять муколитиками и любыми другими средствами от кашля, которыми изобилуют аптечные полки. Нужно обеспечить ребенку достаточное количество жидкости, воздух в помещении, где находится пациент, должен быть умеренно влажным. Прохладным. Это предотвратит пересыхание слизистых оболочек. Пыль, шерсть животных также враги дыхательной системы, они обладают аллергенными свойствами. Бороться с сухим кашлем следует, если он изматывает ребенка, не выполняет полезной функции. Например, противокашлевые средства, подавляющий рефлекс, используются при коклюше, хронических внелегочных патологиях. Кашель, причиной которого является астма, требует терапии бронходилататорами, глюкокортикостероидами. Как вылечить сухой кашель ребенка, когда он вызван инородным телом? Если аспирированный предмет трудно извлечь самостоятельно, следует обратиться в медицинское учреждение, иначе можно поранить ребенка или протолкнуть инородное тело глубже. Единой схемы терапии сухого кашля нет. Нужно рассматривать кашель как симптом, который прекратится при исчезновении основного заболевания. Прием блокаторов кашля должен осуществляться только по показаниям на основании назначений врача. Читайте далее, как можно распознать заболевание у ребенка на ранней стадии. Что можно предпринять, если у ребенка начался сильный кашель? Что делать, если кашель у вашего ребенка никак не пройдет? Рассказ доктора о кашле у детей.